Всем привет, дорогие! В этом видео хочу с вами поговорить о том, как найти свое предназначение и почему не нужно никого слушать. Но это не значит, что не нужно получать информацию, поэтому делюсь с вами, как всегда, своим опытом и своими соображениями на этот счет. История такая. У одного блогера с 2 миллионами подписчиков, русскоязычного блогера, я увидела такое видео о предназначении. Он ссылается на японский концепт икигай, слово, которое сейчас популяризируется разными коучами и, ну, американскими прежде всего. Он пришел к нам тоже в язык. Что такое икигай? Икигай — это, ну, такое довольно сложное понятие, но в его основе гармония, которая вот идет, которая выстраивается на ощущениях радости от мелочей. Да, и там такая идея: не планируй большого, иди к этому большому маленькими шагами, получая радость от мелочей жизни. Это может быть запахи, еда, отношения, не знаю, там первые лучи утреннего солнца, там сладкий мандарин без косточек и так далее. Я, конечно, полностью поддерживаю вот эту концепцию радости от всех проявлений жизни, и хорошо, если такой способ мышления потихоньку входит в вашу привычку. Но бывает так, что ты не знаешь, куда идти, и ты потерялся, и базовые потребности в безопасности у тебя не закрыты. А у тебя там, я не знаю, еще ипотека с ребенком. Поэтому эта радость от мелочей жизни, она такой может быть немножечко таким натянутой историей. И, конечно, вопрос о предназначении, о том, что мне делать, что мне предназначено, предначертано, он непростой, и одним рецептом его не закрыть, и это путь. Но и вот я поделюсь с вами идеями, которые у меня сработали и что не сработало. Итак, икигай. Немножко поговорим о том, что это такое, расскажу. Он находится на пересечении 4 областей. Да, то есть, чтобы найти вот эту вот гармонию в своей деятельности, в частности, да, то есть гармония, она из разных элементов состоит. Но вот от того, что ты делаешь, гармония проистекает, точнее, находится на пересечении 4 областей, что я люблю делать, что я умею делать хорошо или даже лучше всех, что нужно людям и за что мне при этом заплатят деньги, да, то есть что можно монетизировать. И вот схема дальнейших действий по поиску своего дела, своего предназначения, она выглядит примерно так. То есть сначала мы пишем 10 вещей, которые нам нравится делать больше всего. Это может быть профессиональная деятельность, это могут быть хобби. Потом мы определяем свои сильные стороны, навыки вот в этих вещах, да, то есть есть ли там какие-то совпадения, можем ли мы, реально обладаем ли мы талантами делать вот все это в долгосрочной перспективе. Оценивая потенциал дохода каждого из этих видов деятельности, да, то есть у нас уже из 10 там, групп сужается, и дальше оцениваем эту деятельность с точки зрения ценностей, как эта деятельность соотносится с моими ценностями и жизненными приоритетами, и если там ценность для мира, которую я могу нести. И вот так вот у нас круг сужается до какого-то минимального выбора. А, ну вот, например, я так делала. У меня вот этот икигай по этой схеме, он выглядел примерно так. То есть я всегда любила читать, я всегда любила писать тексты, сочинения. Да, любовь к делу есть, навык есть, исследовательская работа есть. Тем более у меня уже к тому моменту был диссер написанный. То есть я прям вот обожала где-то копаться, научную литературу изучать. Монетизация там тоже могла бы быть. Это мог быть, я могла быть журналистом или там SMM, или писать посты, или что-то такое делать, да, контент какой-то создавать. И ценность была ценность создания образовательного контента или вдохновляющего контента. Ну вот, да, на таком рассуждении я даже помню, пошла устраиваться в информационное агентство ТАСС. И меня даже туда взяли после долгих тестов и мучительных испытаний, там, переводческой, аналитической, разной деятельности. Меня пригласили на финальное собеседование с редактором, и я сбежала. Мой внутренний голос просто орал: только не это, только не вот это дело.
И дальше мы поговорим про внутренний голос. Но здесь я хочу сказать, что очень важно понимать одну вещь. Вот в английском языке есть такое выражение one size fits all, когда один размер подходит всем. Вот нет в нашей жизни такого размера, как бы это ни звучало, который всем подходит. Поэтому вот дальше я предпочту не давать советы, а опять же делиться опытом. Так вот, о внутреннем голосе. 5 лет назад я задумалась о том, чем я хочу заниматься в перспективе, потому что вот, ну, не видела я себя ни преподавателем, ни владельцем английской школы, ни переводчиком, ни там каким-то личным ассистентом, вообще никем. И я села писать. Но вот по схеме 10 пунктов, она уже на тот момент была такая достаточно распространенная вот эта вот история, потому что эта история, она проникла в коучинг, и это технология. Если это технология, значит, она уже на ком-то сработала. Это, в общем, было достаточно популярно уже тогда. Но э, у меня не набралось даже 3 пункта, потому что кроме преподавания и переводить да, с и на язык я ничего не умела делать. И у меня не было такого хобби, которое я могла бы монетизировать. У меня вообще хобби не было. Ну, там на лыжах покататься, я не знаю, там, посерфить, но это не то, с чего я могла бы, не знаю, зарабатывать. Даже близко. В общем, так я и осталась без ответа. И ответ пришел спустя 5 лет, когда я ушла с работы, сменила страну, переехала, успокоила свою нервную систему. История об этом есть в другом видео, о том, как я в 40 лет изменила свою жизнь. И через спокойствие, через медитации я начала искать ответы в себе и в своем подсознании. То есть ключевой момент, я начала искать ответы на этот вопрос из совсем другого ощущения себя. Я вышла из матрицы этой жизни, советов, у меня какие-то наставники были, говорили мне, что делать, как монетизировать этот англоязычный бизнес, какие курсы там создавать. Я выехала из города, который забирал у меня все силы из этих вот расстояний, 2 часа в одну сторону, 2 часа в другую. Вот просто ушла, чтобы спасти себя, чтобы спасти свою нервную систему. Да, вот я имею в виду, вышла из этой вот матрицы жизни. Поэтому одна из главных мыслей этого видео — ты можешь найти то, что тебе нравится, но очень важно при этом услышать себя, а не вот эти вот голоса, которые с разных сторон тебе будут говорить, что делать и как жить, и в какой системе себя находить. И еще одна мысль к этому, к 10 пунктам, вот к этой стратегии коучинговой, да, напиши 10, из них будет 5, там найди пересечение, найди какую-то логику, соотношение с ценностями и так далее, и так далее. Это подход такой логический, рациональный, путем каких-то вычислений и исключений, но это чисто мое, знаете, in my humble opinion, да, мое чисто личное мнение и ощущение по этому вопросу. Это логический, рациональный и чисто мужской подход к делу. А теперь внимание. Мы женщины, да? Я понимаю, что меня могут смотреть и мужчины, и женщины, но очевидно, что мы отличаемся. И отличаемся мы и мышлением, подходом к делу, образом действий, реакциями, вообще устроением нашей нервной системы. Всем мы отличаемся физиологически, да? И еще вот такой один момент, который мне пришел сейчас в голову. Вот все ведьмы, все колдуньи архетипически были женщинами. А ведьма — это же вообще от слова «ведать». Так вот, в нас, женщинах, просто природой заложено очень мощное умение видеть и ведать, и чувствовать интуитивно. Да? Про интуицию и про то, почему мы ее не слышим, неважно, женщины, мужчины, вообще мы в целом, я об этом расскажу в следующем видео, это тоже очень интересная история. Но пока в русском языке у нас интуиция — это внутреннее чувство, да, оно находится внутри тела. В английском языке это gut feeling. Gut — это живот, кишечник. Да, вообще живот — это продолжение рода, это связь с божественным. То есть это именно, когда мы получаем вот эту связь с телесным, когда мы начинаем слушать свое тело, когда мы начинаем слушать, вот что у нас здесь происходит, мы
начинаем для себя что-то открывать, начинаем понимать, ага, мое или не мое, туда я иду или не туда. И я получила свои ответы именно тогда, когда начала взаимодействовать с собой, когда начала искать ответы в своем подсознании, в своих телесных реакциях, да, начала их слушать и слышать. И, к слову сказать, когда я выписывала вот эти 10 пунктов, которых и 3 не набралось, я даже не знала на тот момент, что есть такая телесная терапия, да, что вообще есть такая соматическая терапия, что одно и то же, что дыхание может быть инструментом терапии, да, соматической терапии, и может быть инструментом доступа к невыраженным эмоциям, к подсознанию, вообще, что это целый мир. Я не знала, что такое саунд-хилинг, что есть терапия звуком. Или, может быть, я знала, но для меня это было что-то такое на грани сектантства. Поэтому итогом этого всего, вот этой части видео я могу сказать. Первое, конечно, нужно пробовать себя, нужно смотреть, как что работает, но главное из этого — это себя слушать и слышать. И когда мы находим вот то, что нам действительно нравится, мы испытываем эйфорию, мы на эмоционально-телесном уровне ощущаем определенные реакции, и это устойчивая реакция. Это не реакция, знаете, вот это возбуждение и вот это excitement, о, класс, мне нравится, я буду этим заниматься, а потом, ну, как бы ты потух. Да? Это достаточно длительная такая устойчивая реакция. Да, поэтому еще раз, наш критерий отбора — это тело плюс эмоции. А, Барбара Шер, это такой коуч, автор книг, да, она коуч, она карьерный консультант и автор книг, как я уже сказала. И, собственно, это тот человек, который использует, который, мне кажется, я могу здесь ошибаться, но она как раз пропагандирует, она пишет об этой системе из 10 пунктов, да, когда мы соотносим то, что нам нравится, с нашими ценностями и так далее. Так вот, то, о чем она пишет в своих книгах, мне не близко. И я не буду рассказывать далее о том, что мне не подходит, но я расскажу то, что из ее книг подходит и что на мне действительно сработало. Да, то есть помимо того, что мы слушаем интуицию, помимо того, что мы что-то пробуем себя где-то, есть еще один момент, и он прям важен. Это называется в ее терминологии жизненные темы. Что нужно сделать? Это проанализировать свою жизнь и найти какие-то повторяющиеся темы и паттерны. То есть есть моменты, которые когда-то начались у нас в прошлом, да, то есть мы какие-то посеяли семена, может быть, не мы, может быть, там родители за нас, там, не знаю, отдали учиться в определенную языковую школу или какой-то навык начали развивать, и вот потом это как-то прервалось. У нас все стремится к завершению, и поэтому смотрите, что, какая история вот оттуда, из прошлого, у вас может стремиться к завершению. На самом деле, в моем случае, у меня таким образом завершились 3 очень-очень глобальные истории. Первое у меня произошло воссоединение с музыкой, то есть это было про родителей, про обиду. Долгая история, не буду сейчас рассказывать, но это просто очень важная травма у меня закрылась. Второе — это я поняла, где я должна проживать. Тоже история, которая началась далеко в детстве. И третье — это нахождение моего предназначения. То есть вот там 10 лет назад я встретила и поговорила со специалистом по дыхательным практикам, просто вот к нам приехал в Москву презентовать свою книгу. И спустя 10 лет я вспомнила, и у меня вот это вот связалось, и я уехала на Бали учиться дыхательным практикам. В общем, это сработало для меня в 3 абсолютно просто невероятно важных в моей жизни случаях. Поэтому здесь я могу это представить как рекомендацию, да, то есть следить за тем, что у вас, может быть, повторяется или стремится к завершению. Второй момент, и мы об этом говорили выше, она это называет Барбара Шер, я имею в виду, это экспресс-жизнь, то есть когда вы небольшими такими экспериментами, небольшими проектами, которые можно завершить в короткое время, пытаетесь понять, что вам действительно нравится,
что вообще не ваше. И мне это крайне помогло избавиться от некоторых иллюзий. Там я хотела быть экскурсоводом, я хотела быть организатором разных конференций. Я все вот это поделала в короткие сроки и поняла, что нет, спасибо, не мое. И третье упражнение, оно очень интересное и оно противоречивое. Сейчас объясню почему. Он называется, все мы его, я думаю, слышали и знаем, «День из моей идеальной жизни». Вот это «День идеальной жизни», «Утро идеальной жизни». Сейчас объясню, в чем здесь может быть подвох и как из него выбраться. Да? То есть вот что нам говорит Барбара Шер и вот те, кто эти идеи дальше представляет в медиапространстве. Закройте глаза и представьте ваш идеальный день в будущем, запишите, сначала увидьте все детали, где вы находитесь, что делаете, с кем общаетесь, что чувствуете. Это важно сделать, согласна. И вот нам дальше эта визуализация будет вас куда-то приводить. Есть такой подводный момент, может быть, если вот вы на перепутье, вы не знаете, что делать, и нигде не были, и видите себя только в офисе, то есть у вас нет другого опыта, вы и можете ваш идеальный день представить, как бы, может быть, в офисе, но другого, я не знаю, размера, цвета, и, может быть, там на 89-м этаже Сити, грубо говоря, да. Поэтому все эти картинки, они могут меняться, и здесь, на мой взгляд, важна насмотренность, да, то есть смотреть, что делают другие люди, и выбрать, в том числе себе ролевую модель, чтобы также примерять его опыт на себя. А, Опять же, здесь нужно просто с этим работать, да, смотреть, какие картинки мне подходят, какие картинки вызывают отторжение мое телесное, какие вызывают, наоборот, принятие и предвкушение. И все здесь может меняться, поэтому мы возвращаемся периодически к этой задаче и смотрим, что мы можем в этой картинке поменять. А, Одна моя подруга, расскажу, да, ее историю, она стала инструктором по кундалини-йоге. И когда я пришла к ней на сессию, вот более гармоничной картинки, чем она в тюрбане, проводящей сессию кундалини, я вот просто это очень сложно представить. Это полное соответствие человека, энергетики, образа, места. Вот, то есть вот ты смотришь, думаешь, что, наверное, это кино, это фильм. Но она поделилась со мной, рассказав, что полгода назад этого даже занятия, этой деятельности. Вообще она не знала, что такое кундалини-йога. Вот даже просто близко, даже на горизонте не было. Да? У нее в планах было только продолжать развивать свое маркетинговое агентство. Да, что-то было некомфортно, но даже планов менять деятельность у нее не было. Она путешествовала, она работала онлайн, и как-то так, в общем, все было более-менее нормально. Единственное, что было в качестве такой опорной конструкции, это понимание, визуальное видение того, где она хочет жить. То есть так, примерно на Бали, в джунглях, в зелени, чтобы это была красивая обстановка, красивый дом, там определенные конструкции, грубо говоря. И приехав на Бали, она уже дальше нашла, то есть этот следующий шаг, курс по кундалини-йоге ее нашел уже следующим шагом. Поэтому визуализируем обязательно, представляем обязательно, потому что вот эта ниточка, она так или иначе приведет нас к чему-то интересному. Да? Так вот, дорогие мои, это видео было напоминанием о том, что все ответы, они находятся внутри нас. Очень важно создать условия, вытащить себя из матрицы чужих мнений, навязанных мнений и начать слышать себя. Это первое. Второе — это тренировать свою воображение, насмотренность и не тратить время на такие типизированные инструкции, потому что все, что внутри нас, наше подсознание, знает ответ. Или если этого ответа нет, оно знает, какими путями а, этот ответ найти. Вот, поэтому на этом сегодня все. Пожалуйста, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии. Мне будет очень интересно узнать ваш опыт, как вы нашли свое предназначение, или, может быть, вы еще до сих пор находитесь на вот этом пути, и, может быть, что-то из услышанного вас привело тоже к какой-то мысли и идее. Пожалуйста, делитесь. А на сегодня у меня все, и до встречи в следующем видео. Пока-пока.